Бережное отношение к природе и разумное использование ее богатств. Как сформировать в обществе экологическую культуру. Эту проблему обсудили в Общественной палате Коми представители региональных ведомств, экоактивисты и общественники. Так, с 2019 года специалисты Центра особо охраняемых территорий и Коми отделения Российского экологического общества реализуют проект «Речной дозор». Это независимый экологический контроль за состоянием водных объектов. И ребята как раз исследуют в рамках деятельности своей это Вычегда и Сысола. Кроме этого, ребята принимают участие в городских мероприятиях с мастер-классами. В летний период в рамках кружковой деятельности обучают ребят лабораторному анализу воды. Помимо уже существующих проектов и экоакций, в планах развивать экотуризм, создавать визит-центры и центры экологического просвещения. Один из таких Минприроды Коми намерено открыть под Сыктывкаром. У нас есть проект создания такого экологического центра «Лесной городок». В Республике Коми 53 сейчас школьных лесничества, там задействовано порядка 1300 детей. Это сейчас, буквально недавно, на прошлой неделе, открыли в Вышемском районе еще одну группу школьного лесничества, 1 класс. Нас становится больше, где-то нужно собираться, слеты проводить. Уже приезжали к нам ребята из других регионов, наши постоянно ездят. И вот создать такую площадку, где можно вот эти вот знания обмениваться, вот в виде лесного городка, где можно и ребят учить, и чтобы население. Курс на Эко-республику – это и переход на зеленый офис для всех органов власти, внедрение раздельного сбора отходов и другие проекты. Важно объединить усилия и координацию действий всех структур гражданского общества в развитии экологической культуры населения. Начинать экологическое воспитание нужно с детского сада и школы. С этим согласились все участники круглого стола.